Саша, расскажите, пожалуйста, что можно делать, а чего нельзя делать, находясь на природе? Ну, нельзя подпаливать деревья по двум причинам. Деревья – это почти живая природа, и им больно, если их полить. И еще то, что там может быть мама птица, которая просто села на дерево, ну просто птица, и она может из-за этого сгореть. Либо мама птица может улететь куда-то, а там будет гнездо с яйцами. Ну и спалится же и гнездо, и яйца, а там же птенчики вылупятся. И еще нельзя с деревьев снимать листья, потому что, ну, листья деревьям, как волосы, им тоже больно. Это как будто бы, вот если вы представите, что вам оторвали волосы, если вам один волосик оторвали, это ж как больно. Правило номер 2. Нельзя обманывать своих родителей и нельзя другое делать вместо того, что попросили родители. И еще эти дела, которые говорят родители, их нужно делать в точности, как родители сказали. Первая часть. Вот если мама девочку попросила сходить за яйцами, а девочка согласилась, на рынок сходить. Александра, я извиняюсь, мы же говорим о правилах поведения на природе. Угу. А при чем здесь девочка за яйцами? Ну, увидишь. И она возьмет яйца, которые нужно пожарить, с дерева. С дерева, с гнезда. И вот, мама этому даже не будет рада, что если у нее украдут яйца. И вот, если пожарить это яйцо, и открыть, там вылупится птенчик, а сковородка уже будет подготовлена и будет уже жариться. Но там же живая природа, птенчик там будет. И еще этому не будет рада мама птица и начнет бить все стекла в доме. Можно нарваться на неприятности, да? Ага. Угу. Так, сейчас еще какое-то правило вспомню на природе. О, знаю. Нельзя, наверное, разбрасывать мусор, да? Нет, другое правило, потом это будет. Еще на природе есть звери. Все это знают, конечно. И вот я объясняю, что, например, я видела такую историю про котенка. Он был уродливый, и сломанная лапка у него была, потому что все обижали этого уличного котенка. Он чуть не умер из-за этого, потому что обижают природу живую. А то котенок был живой природой. И вот, тут смысл в том, дети, не кидайте в зверей стекла, не кидайте в них камни, не лейте в зверей живую холодную воду. Потому что если он будет раненый, и он из-за этого может быть уродливый. А все из-за того, что его обижают. Нельзя обижать природу, дети, нельзя. Правило номер 4. Не кидайте мусор, где попало. Потому что все звери, которые только могут быть, они, если накидать на земле мусор, звери некоторые могут подойти, а они ж не знают, некоторые звери, что такое мусор. Они могут съесть, либо задохнуться, либо умереть, и их уже никак не спасешь. Поэтому, дети, не кидайте, куда попало, мусор. Никогда. Подождите.